События в Вичуге, где несколько десятков человек вбежали в клуб «Стрелец» и избили гостей, стало хитом мирового интернета. Там миллионы просмотров. Евгений Судебор поехал в Вичугу и нашел тех, на кого напали. Мы выяснили, какую машину задержали во время перестрелки, узнали фамилии нескольких нападавших. Действительно ли это были бойцы ОМОНа и зачем они избивали гостей ночного клуба. Эксклюзивные подробности прямо сейчас в итоговой программе. Этот ролик, со слегка подмонтированной концовкой, в отличие от оригинального видео, был выложен в сеть англоязычным пользователем под ником The Chosen One. Всего за три дня он набрал более 4 миллионов просмотров по всему миру. Название своему ролику автор придумал ироническое. Просто еще один день в России. Но людям, которые оказались в тот день в ночном клубе «Стрелец», было не до смеха. Первое ощущение, я думал, не знаю, какие-то, может, люди забежали со своими идеями какие-то. Я думал, сначала тут все громить будут. Добежали вроде вот здесь вот, дальше центра-то. Стол перевернули, тут побили людей. Я уж не знаю, сколько там человек их было. Я в шоке просто стоял. Один из тех, кто оказался в эпицентре событий – Михаил Крылов. Работает урологом в Вичевской ЦРБ. После работы, говорит, зашел попить чайку. После такого чайку вновь отправился на работу, на прием к коллегам-травматологам. Чаепитие закончилось для него сотрясением мозга и переломом носа. Сидел именно на этом месте, когда это все произошло. Вот. В принципе, это, все это неожиданно произошло, очень быстро, моментально. То есть успел только обернуться, повернуться, смотрю, люди в масках с повязками. Майдан начался. Это была первая мысль. Это сейчас Про... смешно, да? Да, сейчас вспоминается, со смехом совсем. Тогда было вот, Тогда испугался сильно. Сильно испугался, давка началась. Ну, то есть, хотел влево, вправо, никуда. Очень было много народа. Я уж под стол нырнул, прыгнул, меня из-под стола вытащили и... То, что происходило в зале ночного клуба, видели все. В комментариях к ролику многие упоминают именно Украину и правый сектор. Действительно, картинка сильно напоминает ту, что год назад транслировали все телеканалы мира из Киева. Молодые люди в масках с повязками на руках устраивают погром. Но откуда в Вичуге взяться украинским экстремистам? Между тем, все говорит о том, что нападение было тщательно спланировано, а сама акция проходила с высокой степенью организации. Во-первых, об этом говорит время. В зале нападавшие находились всего 40 секунд. Действовали несколькими группами, в то время как одни избивали людей в центре зала, другие блокировали подходы справа и слева. Поэтому у штатной охраны клуба не было никаких шансов вмешаться в ситуацию. Целями, как я понимаю, были определенные люди, и по возможности эти... Люди в масках, в масках с повязками, Они ну, как бы не старались громить заведения или там бить посторонних людей. Может быть, случайно кого-то они зацепили, и также они не старались нанести вред сотрудникам охраны, потому что они просто меня устранили из ситуации, чтобы я им как бы не мешал. Физически или. Ну, меня просто столкнули. Mm -hmm. То есть, не нанося ударов, особых меня просто столкнули и все. Кто были эти люди, и какова была их цель? Пока официальные источники на этот счет молчат, в народе гуляют версии. Основная и самая популярная из них – нападавшие сотрудники полиции или даже ОМОНа. За эту версию говорит несколько фактов. Во-первых, оперативность и слаженность действий. Во-вторых, оружие. Все видели человека, который во время инцидента прикрывал основную группу с предметом, очень похожим на автомат. Вот на этом видео с камер, установленных в парке, видно, как эта группа направляется к ночному клубу. Отчетливо видно и оружие. А этот предмет, похожий на целлофановый пакет, гильзоприемник. Его используют для того, чтобы гильзы не оставались на месте стрельбы. Соответственно, нападавшие не исключали возможности применения оружия и заранее позаботились о сокрытии возможных улик. В-третьих, странное поведение сотрудников полиции. Ведь они преследовали нападавших. Это видел Станислав Нуржанов, владелец службы такси. В тот вечер он сам вышел на линию. Видел, как кортеж машин без номеров въезжал в город и как выезжал тоже. Высадил клиентов. Я выезжал со двора по улице Ленинградской. Это при въезде в наш город. И странно, что четыре машины приезжали. Это обратил внимание, что очень быстро и без номеров они были. Подъезжал к Покровскую, ну там прошло, может, минут 15-20, вот так вот. То есть опять же мне эти же машины встречаются. Тоже очень большая скорость была, но уже с плюсом было, что сзади этих и машин, я так понял, их преследовала постовая служба. То есть с мигалками их преследовали. То есть там тоже скорость большая была. Преследование по свидетельствам очевидцев сопровождалось стрельбой. Сотрудникам ДПС удалось задержать красное Сандера. Ему прострелили колесо. Сейчас автомобиль находится на платной стоянке в Бичуге. Но ни о его владельце, ни о пассажирах ничего не сообщается. Еще один нападавший был задержан посетителями кафе, что называется «по горячим следам». После того, как эти люди выбежали из заведения, я видел, что кто-то из посетителей побежал за ними вслед. Но я... Куда? Туда? туда? Да, в сторону парка Нагина я тоже выбежал на улицу и видел вот это преследование. И увидел, как кому-то из посетителей удалось остановить на дороге белый автомобиль. Я видел издалека, что была какая-то потасовка, и после этого машина уехала. А как мне показалось, посетителям, которые догоняли нападавших, удалось кого-то задержать. Как мне показалось. И при этом подъехала машина сотрудников полиции, причем они среагировали по вызову кнопки ⁇ Очень оперативно ⁇ за что их можно поблагодарить. И, соответственно, эти сотрудники полиции забрали, как мне показалось, данного человека, которого задержали на дороге. Этого человека сотрудники ППС доставили в больницу. В это же время туда после неудачного чаепития прибыл и Михаил Крылов на прием к своим коллегам травматологам. Там он и увидел одного из своих обидчиков. Увидел человека, как избитого, побитого, вот, доставленного тоже из э, кафе стрелец. Mm -hmm. А кто его вот. доставил? Сотрудники ППС. Mm -hmm. Патрульная служба был доставлен. То есть, э, пока делал рентгенологические снимочки, нужно. Ушел, отказался от гипсобистализации. А, а вы... вы не запомнили, как его звали? Там, в журнале записано? Ну, когда меня вот записывали, в журнале что-то посмотрел, смотрю, Комаров Алексей. Это mm -hmm. вот, был город Иванов. Где этот человек и почему сотрудники ППС отпустили его, не совсем понятно. И, наконец, еще один аргумент в пользу версии о нападении именно полицейских. Вот на этом видео с камеры наблюдения в парке, о которой нападавшие, видимо, не знали, поэтому и не все еще были в масках, некоторые из посетителей узнали своего земляка. Вот он, идет во главе колонны. Как утверждают потерпевшие, это Илья Старостин, бывший сотрудник Ивановского ОМОНа. Как нам удалось выяснить, в настоящее время в Иванском отряде он не числится. По некоторым сведениям, служит в Ярославской области. Что касается мотивов нападения, то по одной из версий они носят бытовой характер. Утверждают, что несколько недель назад тот самый Илья Старостин был участником стычки в этом же самом клубе. Пообещал вернуться и отомстить. И вот вернулся. Официальной информации об этом нашумевшем инциденте крайне мало. Известно лишь, что возбуждено уголовное дело по статье 116 «Нанесение побоев из хулиганских побуждений». В отсутствие официальных версий приходится пользоваться слухами. Но мне, например, мало верится в чисто бытовую подоплеку. Слишком велики масштабы мероприятия для личных разборок. Опять же, 100% доказательств участия в них именно правоохранителей нет. Но если это была ОМОН или какая-то другая силовая структура, то, скорее всего, причины здесь лежат гораздо глубже. Скорее, это похоже на попытку восстановления справедливости способом, лежащим за гранью правоприменительной практики. Это какое рубингудство по мотивам рассказов про белую стрелу. Закон в России что дышло, одни ловят, другие отпускают. Но даже в этом случае такое поведение вряд ли можно оправдать. Хотелось бы поскорее получить от следствия информацию об истинных причинах и участниках этого конфликта. Это нужно всем нам, чтобы понимать, в какой стране мы живем и что происходит с нашим обществом. Евгений Судибор, Олег Мелехин. Губерния. Итоги. Есть и другая версия этой драки. ОМОН якобы наказал представителей криминального мира. Даже если предположить, что это так, хотя врач из ЦРБ не похож на представителей криминалитета, я уверен, что ОМОН и власть в целом не должны действовать бандитскими методами. Иначе чем они, блюстители закона, тогда от этого самого криминального мира отличаются? Мы уйдем на минуту рекламы и сразу после нее устанавливать ли газовые счетчики и кто теперь будет оплачивать ОДН по воде.